Всем привет! Хотел бы сегодня осветить такую проблему, как скрип втулок на автомобиле Lada Vesta. Ну, сначала немного предыстории. Данным автомобилем я уже владею с сентября 2016 года. Ну, за это время много чего, конечно, с этими втулками я делал. А вот как конкретный пример, там уже все знают. Первые самые втулки, которые были, их и мазали неоднократно, но, к сожалению, ничего не помогало. Вот недавно, буквально, наверное, недельки две назад, мне предложил автодилер, дилер наш, поставить втулки нового образца с новым разрезом от АвтоВАЗа. Вот, вот такие вот. Ну и тут они вот здесь вот чем-то брызгали, видимо, смазка вот их, вот эта вот ликулемолевская, как они мне сказали. Ну что могу сказать? Нифига эти втулки не помогли. Да, на ощупь они как бы тверже намного, чем предыдущие, которые на автомобиле были установлены при покупке. Но на самом деле скрип остается таким же, даже может быть и больше. Вот, как бы никаких изменений. Сейчас, ну как я решил эту проблему? Ну, пока что езжу чуть больше недели, пока скрипы меня не беспокоят. Вот на замену этих втулок, предложенный АвтоВАЗом, я установил втулки от Chevy Niva. Вот такого образца. Но в чем как бы особенность установки моей? Ну, вот этот экземпляр, здесь он как бы немножко недоделанный, в том плане я здесь надрез не производил. Потому что если посмотреть по диаметру втулок, установленных на Lada Vesta, ну, как бы идут, которые непосредственно от завода-производителя, диаметр сам здесь чуть больше. Здесь 22,3, а на тех где-то около 22 где-то миллиметра получается. Ну, как я посчитал, что нужно сделать, нужно этот диаметр сократить, то есть до 19 миллиметров. В связи с этим, так как проблематично там заказывать, что тут, я знаю, по интернету заказывают втулки такие, уже с подогнанным диаметром, соответственно, чуть меньше самого стабилизатора. Вот, я что сделал? Отрезал небольшую часть, то есть вырезал вот здесь вот, и, в принципе, получился диаметр чуть меньше. Вот, вследствие чего это дало мне? Дало мне то, что стабилизатор обжимается лучше, вот, а следовательно, функция как бы вот скрипа предотвращает, то есть лучше держится. Но если этого не сделать, то особенно зимой, как вот я ездил, еще вот бухани такие идут в передней подвеске. Вот. Ну, как мне кажется, сейчас вот пока неделю я езжу, пока данная проблема исчезла. То есть стуки вот эти исчезли такие, потому что едешь, на самом деле не поймешь, что это. Ну, как выяснилось, в данном случае на моем автомобиле это именно из-за втулок стабилизатора. То есть хотел сначала полиуретановую установить, вот, но не решился, потому что все-таки в том регионе, в котором я живу, здесь довольно-таки холодно. И, ну, как мне сказали, полиуретан, он скрипы вызывает именно вот когда холодно, то есть таких при низких температурах. Пока поэтому поставил тот вариант. Но здесь вот я как бы уже пытался, здесь вот, если камера покажет, то я тут как раз вот снимал вот эту часть. То есть, в принципе, именно диаметр вот здесь стал меньше. Вот. А был изначально, то есть, получается, 22,3 миллиметра. То есть он стал поменьше, следовательно, он стал обжимать. Но такие втулки я не поставил, как я уже говорил, поставил такого же образца, только не из полиуретана. Вот, в принципе, вот такая пока задумка. Езжу, пока все устраивает. Посмотрим, что будет дальше. Посмотрим как раз, когда сильные дожди пойдут. Пока так снег тает. Вот, в принципе, по лужам проезжать, через лежачий полицейский пока ничего нету. Вот. Всем, кому интересно данное видео,
Прошу отписаться, особенно кто владеет автомобилем Lada Vesta. Может быть, что-нибудь наподобие пробовал. Интересно будет послушать комментарии. Вот. Поэтому, как будет обратная связь, отпишусь. Может быть, сниму новые видео. Всем спасибо за просмотр. Пока.